планах сейчас очень часто приходится слышать, мы их применяем и работаем под этими названиями. Все мы знаем, что источниками самообразования является в первую очередь, спасибо вездесущему интернету. Да? Когда нам информация необходима, мы всегда обращаемся в интернет и можем находить то, что надо. Ну и, конечно же, это газеты и журналы, на которые мы подписываемся, это всевозможные мастер-классы, это коучинги, например, было время. Но завести весь этот механизм под названием самообразования нельзя без мотива. Человека заставить просто так против его воли невозможно, если у него не будет мотивов. Мотивов побуждений к самообразованию очень много, но среди них я выделяю 4. В первую очередь это конкуренция. Все мы знаем, когда отдавая ребенка в школу, как родитель, как педагог, мы наводим сведения об этом педагоге, каков запас знаний у него, каков опыт у него, насколько он компетентен и так далее.